Всем привет! Сегодня третий день моей работы. Продолжаем печь камин. Сегодня сделал перемычку над дверцей. Все выпилил. Все красиво. Все круто. Шамотным. Топочку, в принципе, практически она готова. Так, это подзольник. С другой стороны покажу. Так, вот у нас с другой стороны, что тут творится. Это бас-картон. Также прокладываем его везде. Здесь перекрыл на клин. И все. Еще ряд и будет сужение. Сужение и хайло будем уже делать. Ну вот. 3 дня работы. Тут зазорчик у нас тепловой со всех сторон. Картон я убрал. Когда кладу шамотный, ставлю картон в эти места везде. Ну вот. Всем пока. Увидимся скоро.